Всем привет, с вами опять Джесси Браун. Смотри, что мы делаем. Вот кошка. Давайте. Опять, дядя. Ой, дядя. Ты кого видишь в окне? Я? Не знаю. А мы видим Аладдина. Кошка. Просто костер, он релакс делает. Просто сними без разговоров. Просто удри и сними просто костер, хорошо? Не, давай. И разную фигню мы будем снимать. Не, ну пока я на 2 дня в гостях. Я эти 2 дня буду что-то делать. У меня какой-то маг, смотри, кистя. Магик наш. А я маг огня. Боже мой. Это не как шучу. На нас летит защитное поле. Какие люди живут у нас? Защитное поле. Так, аккуратнее. Там, правда, много дыма. Смотрите, Какие люди как. живут? Смотрите, это как вот стена. Лучше просто Стена костер дыма. сними. Просто костер хочешь сними. Да потом. нет, это не интересно. Ты в курсе, Он что релакс сделает. Дым в тебя летит. Дам. Дам. Да, дам. Бардак. Сигареты тогда. С тобой еще немножко. Можно веточку? Я это подожгу, а потом туда кину. А я бы сделала факел. И высушу. Дядя Вова, а можно факел сделаю? Как? Факел. Нет, нельзя. Жаль. Вы клубы дыма. Ребята, не курить вредно. Логично. Мама, мне жарко отсюда. Всем жарко. А мне нормально. Кто Ну, щас я за- и бы огонь. Кто сейчас дома смотрит, ему интересно. И тепло, а не как нам. Сидим на улице. Поздно, 6 часов уже. Очень поздно, да, конечно. Потому что осень. Ну, ноябрь, 2 ноября. И потом скоро будет зима. Скоро. Я летом вспомню о том, что вы в 6 часов поздно говорите. Ну, нет, имеется в виду не поздно, но просто темно на улице. Специфика какая-то, ребят. Естественно, приблизительно. Вау. Даже видно дорогу, если увеличить. Заметил? Вау, так красиво, смотри, реалистично. Тёма, смотри, как Тёма. Да я ничего не вижу. Пускай. Тёма, встань на середину, пожалуйста. Чтобы Артём увидел, и я тоже. Посмотри, как прикольно. О, а как ты уже снимаешь? Да. Давно уже снимает. 2 минуты. И прикольно так Ребят, видно через огонь. минуту у меня видео закончится, потому что я память не освободил на второй часть. И прикольно так видишь огонь, как реалистично. В отличие от этого. Ну, вторая часть будет. Заметил? Мы посмотрим всю эту ограду, все посмотрим, то, что здесь. На второй части. Нам надо и А факел. посмотри, как реалистично, прям, видишь? Смотрят так и так. Угу. Как дела? Видео? Хорошо? Так, все. Готово или нет? И Ребят, отвечай на Ну имя. как вам? Хороший дела. А, Ладно, с вами был Джесси Браун. И всем пока.